Графика верных отключений сейчас в республике нет, однако свет все же выключается. И нередко всему виной вновь стали перегрузы на подстанциях. Несмотря на все принятые меры по борьбе с криптофермами, среди них отключение интернета, без которого деятельность криптоферм невозможна. Это дало результаты, но ненадолго. Вели переговоры с интернет-провайдерами по вопросам отключения путем лишения путей доступа к интернет-сайтам, которые могут давать возможность майнерам заниматься своей деятельностью. Данная процедура была проведена перед Новым годом. Она принесла колоссальный эффект. В первые сутки мы наблюдали резкий спад нагрузок. Порядка 70 мегаватт в течение 2-3 часов уже нагрузка увеличилась, то есть лимит был восполнен, это было где-то 50 мегаватт. На вторые сутки где-то стабилизировалась нагрузка, скинутая путем отключения интернета на 40 где-то мегаватт. Уже в первые дни Нового года нагрузки вновь увеличились. Добытчики криптовалюты стали обходить блокировку интернет-провайдеров различными путями. Кроме того, несмотря на активную работу по отключению незаконных потребителей электроэнергии, опломбированию и обесточиванию аппаратов для добычи криптовалют, многие подключаются повторно. По словам специалистов, с мелкими криптофермами проблем больше, чем с крупными. И тому есть объяснение. По вопросам крупных ферм, практически они находятся под контролем. У нас проблемы основные вызывают мелкие майнеры, которые располагаются, как правило, в частных домах, там, в квартирах, различных иных местах, которые очень сложно определить и какие-то противодействия вести по вопросам отключения. Все наши действия в основном, которые осуществляли интернет, договоренность, которая наша была с интернет-провайдерами по отключению, в основном направлена была на мелкие майнеры. Но опять же, эта процедура у нас, как вы видите, не совсем стабильная. Сейчас электричество отключается по так называемому ситуативному графику. То есть, если на подстанцию поступил сигнал о перегрузе, то в той местности и отключают свет. Иначе последствия могут быть плачевными. При неконтролируемом росте оперативно вводятся графики. А так по республике в настоящее время никаких графиков отключений нет. А потребление очень растет, очень высокое, несмотря на борьбу с майнерами. С 20 января Ингургэс будет остановлен на ремонт. На это время вся страна будет получать электричество из России. Но при этом тарифы за потребляемую электроэнергию не увеличатся. На время перетока, и сейчас переток частичный, и на время полного электроснабжения со стороны России. Цена для населения, для потребителей в Республике Абхазия не будет увеличиваться, она будет оставаться прежней. Сейчас западная и центральная части Абхазии обеспечиваются перетоком из России. Восточная от Ингургэс. Мощности от перетока и уровня воды на Ингуре должно хватить до 20 января. Однако, если перегруз на подстанциях будет сохраняться и увеличиваться, то придется ввести график отключений. Специалисты надеются, что этого не произойдет. Борьба с незаконными потребителями электроэнергии в республике продолжается. Гугуца Варданий, Налагухава, Абхазское телевидение.